Владимир Эдуардович, расскажите нам, как у вас обстоят дела в 2023 году. Отчитайтесь за проделанную работу. Добрый день, Александр Георгиевич. Да, готов представить доклад по Гальскому району о проделанной работе и о перспективах на 2024 год. Начну с работы налоговой инспекции. Налоговая за 2023 год отработала хорошо, показатели были 132%. Это мы перешли налоговый план, и по всем показателям у них везде перевыполнение, нареканий не вызывает. Далее, если переходить к бюджету Гальского района, в 2022 году, принимая бюджет на 2023 год, параметры были 268 миллионов, таков был бюджет. Но у нас оставались еще небольшой задел в пределах 7 миллионов, переходящий на 2023 год, и мы в течение года 3 раза шли на увеличение бюджета, обращались в собрание, средства перераспределяли согласно потребностям района. Такие у нас происходили повышения, это 11 июля 2023 года, 4 сентября, 27 сентября, 15 декабря. И вот эти поэтапно мы шли на увеличение. В итоге год мы завершили с бюджетом 300 миллионов. Из них рост и собственных средств, доходы собственных средств, и пошли на повышение из средств Российской Федерации, плюс 16 миллионов, это на повышение основным категориям повысили заработной платы. Это ежегодное повышение, которое по вашему поручению мы выполняем. В общем, в районе дела идут неплохо, Александр Георгиевич. У нас есть небольшой задел и на 2024 год в районе 20 миллионов, которые мы собираемся потратить на приобретение технику. И небольшие у нас в общем бюджет небольшой собственных средств, и рассчитываем только на свои силы. Ну, рассчитываем деньги вкладывать так, чтобы они приносили и доходы, и подняли немножко социальный уровень и экономическое состояние людей. По собираемости электроэнергии, если вы позволите, у нас в районе собираемость вышла на этап по юридическим лицам. У нас 99,4 у нас по юрлицам. И по физическим лицам у нас получилось 27%. В общем, это 32%. Я объясню, почему эти цифры небольшие. Но хотелось бы отметить, Александр Георгиевич, у нас уровень потребления электроэнергии за 2023 год ниже уровня потребления 2019 года. Мы меньше, чем в 2019 году потребляем электроэнергию на 12 миллионов киловатт-часов. У нас получилось ниже. Это по уровню 23 год и 24. А на уровень 19 год и 23 мы вышли 93 миллиона киловатт-часов и 88. Мы ниже стали. Это говорит о том, что у нас и борьба с незаконным майнингом криптовалюты происходит хорошо. Эта работа поведется, штаб работает. Вот такие показатели получились. Плюс еще в прошлом году веерные отключения начались в начале января. И они были 6-часовые. В этом году веерные отключения были с середины января, и они были 4-часовые. И вот эти цифры повлияло нас на показатели против 2023 года. Вот эти показатели у нас сработали. В районе у нас по линии высокой 6-10 киловольт 284 километра состоит линия. По низкой у нас 0,4 диаметр воздушных линий по 705 километров. 250 единиц трансформаторы, КТП, ТП и все оборудование, амортизации почти 80% на все оборудование. И требует все, конечно, ремонта. Но наши службы как-то тянут. Люди понимают, что оплата электроэнергии нужна. У нас собираемость их растет по небольшим процентам. 2990 у нас установлено приборов учетов по городу и селе Шишиквара. Это дало 80% собираемости. Почему не 100 приборы учета? Ну, потому что там были и старые долги включили в приборы учета, и люди сразу не могли платить, и потихонечку мы им даем время, тихо-тихо мы в этом вырастем. По вопросу инвестиций, вы поручали по вопросу инвестиций, у нас люди идут, инвесторы идут, все это совместные в основном предприятия, состоящих и граждан России, и граждан Абхазии в основном. В 2023 году, например, такой торговый объект, как ИП «Подсолнух», торговый объект, он был начат и завершен в 2023 году. Это 17 рабочих мест, это реализация на 100%, введен в эксплуатацию. По ООО «Алхан», автозаправочная станция, торговля прокатным металлом, инвестиции около 200 миллионов, у них на стадии реализации 40% работ выполнено. Вот в эксплуатации 2024 год.
По Пснуэл строит автозаправочную станцию, выделено место, инвестиции 200 миллионов, приступили к реализации, сейчас они работают с землей. Геология, геодезия этим занимается, ввод в эксплуатацию. По их данным, в течение года они запустят. Рабочих мест будет 35. Их около 10, я все зачитаю. ООО «Казан МТБ» — это магазин беспошлинной торговли, инвестиции 50 миллионов, реализация уже на 80% они подстроились. В эксплуатации тоже 2024 год, 15 рабочих мест. ООО «Абсней Дьюти», магазин беспошлинной торговли, инвестиции 45 миллионов, реализация на 100%, введено в эксплуатацию, работают. Учет в Гальском районе, налоги мы получаем. Сколько человек работает? И 15 человек работают, мы получаем с них подоходный налог с оплаты труда. ООО «Замурсакан», тоже магазин, там 3 магазина беспошлинной торговли, вот один реализован, тоже 80% у них уже реализация, ввод в эксплуатацию 2024 год. ООО «Альянс торговых компаний», транзитно-логистическая компания «Альянс», у них 30 рабочих мест, реализация 35-40% работы выполнена, тоже ввод в эксплуатацию 2024 год. ООО «Органик Агро», вы о нем знаете давно, это выращивание голубики, инвестиции 20 миллионов, 20 гектаров введено полностью в эксплуатацию полным циклом. Это и орошение, и мелиорация, и запасы воды, и уже даже пробный, уже выращена пробная партия. На этот год, в конце к осени, мы уже получим большой урожай. ООО «Аграрная Абхазия», выращивание злаковых и подсолнечных культур. У них почти 100 миллионов инвестиций, на где-то миллионов на 70 они завезли технику. Это комбайны, это специальная техника аграрная, уже оно в районе. И вот у них тоже где-то на 70% у них уже реализовано, дальше уже согласно посевным они будут работать. У них 200 гектаров. Для начала они просят вырастить, договор такой, реализуют 200 гектаров, выполнять свои работы, и потом проблем нет, им еще добавить, лишь бы они выполняли свои условия. ООО «Агроресурс», выращивание чайных культур, кстати, они были запросниками 1000 гектаров в селах Сида и Батайгуара, 1000 гектаров, вот им было выделено, пока ведутся мелиорационные и изыскательские работы. Пока они на этом... когда им было выделено 1000 гектаров? Им было выделено, в прошлом году, к осени. И что сделано за это время? 1000 гектаров большой объем, относимся терпимо, потому что большой объем, это все уже заросшие бывшие чайные плантации. Что сделано? Очисткой занимаются. Как? Мелиорацией и чисткой. Отводы воды и расчищают. Работают? Да, работают. Вы были на этом мероприятии? Я был на этом работе, да, у них они собираются ограждать. Это все должно А быть. кто такие инвесторы? Местные? Это местные, да, это местные инвесторы. Да. Для меня это ООО «Агроресурс», имя тоже не проблема, они есть в Минюсте, и могу это тоже озвучить. Далее за 2023 год выдано распоряжение почти на 82 гектара, это небольшие, из них 52, это сельхозназначение за 2023 год. Это небольшие по 2 гектара, по 3, по 5, это на однолетние культуры. Плюс еще приусадебные и коммерческие объекты. Это, Александр Георгиевич, дальше хотела бы сказать по мероприятиям сферы культуры и спорта. Наверное, наши творческие коллективы известны, часто показывают по абхазскому телевидению. У нас несколько творческих коллективов. Они участвуют во всех мероприятиях, которые проводит Министерство культуры Республики Абхазия. Более того, они выезжали в Россию, в Москву с вашей поддержкой. Мы получали средства из резервного фонда президента в районе 200 тысяч рублей. Это помогло нашим детям и занять все первые места, первые, вторые, третьи места заняло наши творческие коллективы. Где? Куда выезжали? С 10 по 13 апреля, Александр Георгиевич, выезжал в город Москву, Российскую Федерацию, был введен международный конкурс-фестиваль «Народные истоки», принимала участие детская фольклорная студия «ГАЛ», они там стали лауреатами первой степени. Это при вашей поддержке. Далее в район приезжают тоже коллективы, это был государственная хоровая капелла, приезжала в Гальский район, выступала под руководством артиста Нандара Чанба, это было 27 апреля. В район приезжали еще государственный ансамбль народного танца Кавказа имени Кандида Тарба. 14 апреля провели мероприятие. Так у нас дети участвуют. У нас отдел культуры состоит из 3 музыкальных школ и 2 художественных школ, районного дома культуры и дома культуры села Беркат. По линии у нас спорта
Наши дети участвуют во всех практически мероприятиях. У нас были мероприятия, которые проводились, турниры. Это турнир по волейболу, проходивший в силы СИДа. Это акция «Пристегни ремень». Нас ждут дома по соблюдению правил дорожного движения. Это открытый турнир первенства по рукопашному бою, проводился в Гальском районе. Это открытый турнир по настольному теннису, проводился в городе Гал. Это высшая лига. С 1 по 25 августа 2023 года был организован пилотный проект «Молодежный лагерь». Мы организовывали лагерь, нам предоставил свой дом отдыха и дом, где живут сотрудники, Ливан Гулевич Мибони, это Ингургес, у них свой. И там на базе их мы делали детский лагерь и проводили вот такие мероприятия, что очень полезно. И, скорее всего, мы в этом году будем это продолжать. Своих мест размещения в Гальском районе нет, практически нет. Также отдел молодежи и спорта Гальского района проводит курсы абхазского языка для возраста от 18 до 40 лет. Это наш отдел. Развиваем волонтерское движение. У нас вот этот лагерь еще о выборе будущих профессий. Вот такой молодежный делаем детский лагерь. Ориентируем детей, какую профессию выбрать, что такое патриотизм, что такое Родина. Такие базовые вещи. И нам нужно все, чтобы на нас население и дети понимали, что это страна, это Родина, и нужно в таком духе воспитывать. Проводился районный чемпионат по футболу среди любителей, проводился чемпионат по тайскому боксу, турнир по шахматам, турнир по рукопашному бою. Ну, эти работы у нас ведутся. По линии сельского хозяйства у нас по программе Министерства сельского хозяйства в Гальском районе для обработки площадей против американской бабочки и мраморного клопа были выданы пестициды в количестве 3 тонн. Это пестициды Зондер, Титул Дуб, Винтаж, Эспер и ряд других. Более того, само управление сельского хозяйства тоже проводит работы, помогает людям. Это выдано было главам сел, чтобы раздали людям. Ну, тем, кому тяжело и у кого нет оборудования, отдел сельского управления сельского хозяйства само проводит эти работы. В 2022 году мы смогли... А есть данные по количеству заготовленных сельхозкультур по цитрусовым в 2023 году, по ореху и другим важным культурам, которые выращивают у вас в районе? По мандаринам я могу сказать. Сколько? Объемы могу сказать. Это 294 гектаров земли, это 26 тысяч насаждений. Я говорю о совхозе администрации, сданном в аренду. Это еще было, на уже много лет. Да, у них сбор. Нет, с учетом личных подсобных хозяйств, сколько собирают урожай в районе? Ну вот 10 тысяч тонн, можно сказать, в общем вместе с населением. 10 тысяч тонн цитрусовых? Цитрусовых. По ореху, да. По ореху выходим на 12-15, но тоже зависит от урожайности. Это я говорю о хороших годах и хороших показателях, когда полносборный урожай, когда нет вегетативного года, мы такие показатели можем дать. У нас данные есть по тому, куда орех уходит, то если он уходит через Ингур, да, люди вывозят, мы им помогаем. Эти данные есть. Что уходит на сторону Черепцова, этих данных у нас нет, мы статистику. Есть в Государственном таможенном комитете. Скорее всего, но мы как бы с этим не связываемся, потому что орех еще обрабатывается, еще он колется, и в итоге тоннаж меняется, очищается от скорлупы, сортируется, и данные будут неточные. То в Российской Федерации в основном ведется орех уже обработанный, очищенный от скорлупы, высушенный и уже в орешке. Тому эти данные мы показать не можем. По инвестпрограмме на Гальский район средства не предусмотрены. По оказанию финансирования из республиканского бюджета нам оказали по постановлению Кабинета министров в районе 8 миллионов. Это была сделана детская спортивная площадка во 2-й школе и придворовая территория при 1-й школе. Больше средств не предусмотрено. По оттоку населения, Александр Ильич, если позволите, я понимаю, что это очень важный вопрос, и вы поручали, хочу вам доложить, ситуация сложная. В Гальском районе по переписи 2011 года, что сейчас я, наверное, подвергаю сомнению, 30 тысяч населения. Из них 7 тысяч в городе, 23 тысячи в селах. У нас, это статистические данные, которые нужно проверять, нужно делать в районе
новую перепись, она стоит, конечно, финансовых затрат, и на 2024 год мы не готовы. Если что-то дополнительно нам Кабинет министров окажется действовать, но мы бы хотели эту работу провести, чтобы иметь полные данные. Численность населения трудоспособного в районе 17 тысяч человек, а моложе трудоспособного у нас 5230 человек в Гальском районе родилось за 2023 год, 137 детей по данным роддома, но по данным ЗАГСа, выданных свидетельств о рождении, 59. Почему, Александр Георгиевич? Дети рождаются в роддоме, но ЗАГС не может им выписать свидетельство о рождении, потому что у родителей нет документов. Вот такая разница у нас получается. Пенсионеров у нас 5863 человека по виду на жительство получают пенсию, и всего лишь 344 человека получают пенсию гражданина Республики Абхазия. Поток населения начал происходить с 2015 года, по данным мы видим, связано с лишением гражданства населения и со сложностями в документировании. За последние 2 года тенденция приостановлена, это все поток уменьшается, но из-за отсутствия перспектив для получения гражданства детям, рожденным в Республике Абхазия, родившихся у нас в стране, прошедшие в наш детский сад, окончившие школу, и те люди, когда понимают, что их дети и сами дети, что они не будут граждане, конечно, они будут направлены в разные стороны, но только не внутри своей родины. Вот эти проблемы, те законы, которые были сейчас приняты и вами подписаны, пока не вступили в силу, Министерство юстиции готовит подзаконные акты и инструкции. В ближайшее время, в течение 2 недель обещали, что запустим, посмотрим, как пойдет эта процедура. По оттоку населения, вот у меня есть данные, если в других районах отток населения можно видеть по данным паспортной службы, то есть сколько прописались, сколько выписались, то в Галиции не выписываются. У нас такой практики нет, потому что выписавшись и по виду на жительство, нигде и не пропишешься. В основном это получается, просто люди уезжают. Вот у меня докладная, вот один пример, это село Таглан, он пишет, что у него 51 домовладение опустело. 51 в этом селе проживают 380 хозяйств. Вот из 380 уже минус 51. На основании этого письма я распорядился создать инвестиционную комиссию по обходу безхозяйных домовладений. Начнем с села Таглан, пойдем по всем селам, объем большой, тогда у нас будет и более обстоятельная картина. Более того, все эти данные не имеют наш РУП Черноморэнерго. На каждое домовладение начисляется электроэнергия, счет, соответствующий это не оплачивается некому, соответствующий у нас статистика падает. Тем самым у нас и статистика будет верная, обстоятельная, но работа требует времени. Эту работу мы проводим. По планам на 2024 год, в связи с небольшим бюджетом собственных средств, приоритеты расставлены так, что нам нужно сделать, чтобы водоснабжение было в городе постоянным. Мы пользуемся водоснабжением села Речь, водозабора, и самотеком 2 трубы, 500 и 700 диаметром. Износ почти под 80, по 75%, требует замены, средств понадобится по предварительному освещению около 200 миллионов. Мы будем обращаться, если нам сможет правительство в будущем включить в инвестпрограмму, конечно, нам это помогло. Но пока мы хотим восстановить резервные скважины. Они в количестве 3 штук есть, но надо бы их сделать накопительный бак и соединить с общей водопроводной системой. Такие основные эти планы. И плюс центральный мост у нас подмытый. Его надо восстанавливать и очистить реку Квишона, которая идет прямо по городу. В 2021 году мы провели эти работы, и это нам удалось избежать всех паводков и подтоплений. Эту работу надо еще продолжить и еще раз чистить. Вот такие небольшие планы. Далее уже по мере поступающих проблем будем их решать. Скажи, пожалуйста, как у нас обстоят дела на пункте пропуска? КПП Ингбар, вы говорите. Да. К нам обратились со службы за оказание помощи. Мы смогли там освежить немного в лицевую часть забора, сделать, чтобы люди были более удобно проходить. С той стороны на вход в республику построили, уже заканчиваем уборную и остановки. Там много лет, люди стали в очереди. И не отойти в сторону, как говорится, не помыть руки, не встать под навес. Это уже заканчивается работа.
В общем, там около 2500 ежедневно переходят люди. Статистика данных нашего погрануправления ФСБ России, они эту статистику подтверждают. И около 250-30 автомобилей ежедневно. Это все гальские люди, это все гальцы, это и автомобили гальцы. И извне сюда по гражданству Грузии заходят только по визам, только по специальным документам. Кто в районе самый крупный налогоплательщик? Самый крупный сегодня у нас именно у Органик Агро. Как складывается взаимодействие с представителями пограничного управления Российской Федерации, которые дислоцируются на территории вашего района? Да, вопрос понят. Существует Координационный совет, да, в который входит погрануправление ФСБ России, погрануправление Республики Абхазия, глава администрации, руководитель таможенной организации, таможенного комитета. И у нас такой формат, и ежемесячно мы собираемся, а в таком ежедневном практически формате мы на общении, мы очень часто встречаемся. Более того, по соглашению Республики Абхазия и Российской Федерации мы можем привлекать на работу в структуры членов семей, тех, кто служит. И такие у нас даже случаи есть. Мы очень взаимодействуем. У нас сотрудница работает заместителем комитета молодежи и спорта, супруга одного из военнослужащих. Мы иногда черпаем кадры у них, там, подготовленные кадры. У нас взаимодействие на самом высоком уровне всех из районов. Хотелось бы это отметить. Сколько человек получают абхазскую и российскую пенсию? 344 человека по абхазской пенсии получают. По российской, даже по гражданству России, имеющей гражданство, таких данных нет. Почему я об этом говорю? Вы их правильно мне напомнили, о чем тут речь. Вот сейчас будут выборы президента Российской Федерации, и мы не можем сказать, сколько у нас граждан Российской Федерации. Только по факту и по аналогии прошлым выборам. В прошлом было около 100 человек. Итого от фиксированных людей сколько? 340. Получающих Пенсию абхазскую по гражданству Республики Абхазская 344 человека. Все, больше никто ничего не получает. Больше нет. И 5800 по виду на жительство. 5800 человек получают абхазскую пенсию. Абхазскую пенсию по виду на жительство. Понятно. Да. Да. Как обстоят дела с укомплектованием школ педагогами, специалистами абхазского языка и литературы? Полный комплект. Более того, мы даже содержим небольшое служебное жилье, то есть снимаем для того, чтобы педагоги могли приезжать, оставаться и производить. Но проблема даже не в этом. Педагогами обеспечены, проблема в количестве детей в школах. У нас есть школы, где равное количество педагогов и детей в определенных селах. Если понимая то, что если село закрыть и перевести в другую школу, то село сразу начнет терять людей, будут люди уезжать. Потому держим, у нас 18 школ, 19 школ на 18 сел. У нас 19 школ и 7 детских садов. Какая средняя зарплата по району? 13 тысяч 240 рублей. 13 тысяч это бюджетники? Это бюджетники. Частные, негосударственные сектор? Этих данных нет, они разнятся. Те данные есть, не превышают средней зарплаты. Но это было за 23 год. За 24 год мы в связи с поручением пошли на повышение, на 50% повышение. И 24 год средняя заработная плата будет уже 17-18 тысяч рублей. Спасибо. Благодарю за работу. Спасибо.